Всем привет, всем здрасте, дорогие друзья, с вами Кисель, и в этом видео мы будем с вами разговаривать касательно того, как открыть одного определенного, очень интересного, как выяснилось, инженера, мы это делали на стриме, который позволяет вам сделать прибор ночного видения для ваших комбезов или же непосредственно скафандров. В общем, обо всем подробнее далее, а с вас, как всегда, лайк, подписочка, колокольчик, контент. Поехали! Вот наш инженер, который все это делает. Оден Гейгер. Прикол в том, что чтобы до него добраться, нужно пройти целых аж два инженера. Давайте-ка поговорим по поводу них. Джуд Навара. Первоначальный инженер, связанный с комбинезонами и личным оружием. Его открыть не так уж и сложно. 10 миссий на восстановление или повторную активацию наземной базы. Видео по его открытию и как делать такие базы сейчас вылезет у вас в подсказочке вот здесь. Вот так же. Ему нужно привести 5 генно-репаративных препаратов, чтобы он открыл следующего инжа. И это Терра Веласкес. И здесь все очень непросто. Первое. 6 миссий на тайную кражу и 6 миссий на тайное ограбление. Как делаются данные миссии, я рассказывал в видео про этого инженера. Там показано на примере, как это все дело работает. Вот вам тоже, пожалуйста, подсказочка. В принципе, не столь сложно, сколь долго. А вот дальше ей нужно завести 15 финансовых прогнозов. С этим могут быть проблемы. Я видео касательно этой штуки не снимал, но фармится эта штука в основном в жилых модулях. С этим проблем быть не должно. Ну, просто займет какое-то определенное время. Это не так, как, скажем, сырьевые материалы в HIP 36601 прилетел, зафармил. Это нужно пофармить. Подсказочка по поводу фармах данных и товаров, активов и прочего, связанного с Одиссеей, костюмами и ручными пушками. И только лишь после этого откроется Один Гейгер. И тут тоже будут проблемы. И да, касательно финансовых прогнозов. Жилые здания — это здания, где есть там кроваточка, где у нас есть, скажем, тумбочка, стеклышко, там даже ванны бывают и так далее. Очень часто встречаются наземные поселения, которые у нас относятся к классу туристических. Там таких бывает побольше и почаще. Если хотите видео касательно поиска определенных типов наземных баз, наземных поселений в Одиссее, то дайте об этом знать, я это дело сделаю, конечно же, мне не сложно, а вам, я думаю, будет приятно. А теперь начинается кошмар. Вы можете воспользоваться услугами Одена Гейгера, так как продали барменам в общей сложности 20 биологических образцов, генетических данных работников и материалов генетических исследований. Исходя из того, что я вижу, что написано, нам нужно 20 биологических образцов, 20 генетических данных работников и 20 материалов генетических исследований. Но это не так. Я не знаю, почему написано в таком виде. Заходя даже на английский плеет, вы найдете то, что здесь будет написано and genetic material, а не or, то есть или. Объясняю. Вам нужно, чтобы сумма проданных всех этих трех данных и материалов была равна 20. То есть, допустим, 18 биологических образцов, 1 генетический данный работников и 1 материал генетического исследования. И он будет открыт. Не нужно фармить каждого по 20, слава богу. Но это не очевидно. По крайней мере, все, кто были на стриме, не понимали, пока не пришел спаситель и не сказал нам то, что нужно сделать именно так. Ник я его, к сожалению, не помню, но спасибо ему. Теперь касательно, где это дело выфармливать. Начнем непосредственно с первого и самого простого. Биологические образцы, сельскохозяйственные наземки. И именно там, в зданиях, которые относятся к этому делу, не в силовой, не в жилых модулях, а именно там, где выращивают различные растения, фармится это дело. И да, на стрим показывал. Реально там находится, никаких проблем. С другими будет уже, не то что проще, но поудобнее, потому что они фармятся в определенных зданиях с определенной надписью. То есть, как вот, допустим, надпись Power, вы все ее знаете, как она выглядит в сокращенном виде. Следующие здания с надписью Res Building и CMD Buildings. Там вы найдете генетические данные работников. Но фармить их не так просто, как биологические образцы. И, скорее всего, они у вас уже будут иметься, так что не волнуйтесь. Просто наберите сумму в 20-очку. Ну и последнее,
материалы генетических исследований, медицинские кабинеты, то есть med room, либо опять-таки здания с надписью REST, то есть ресурсы, которые хранятся на наземке, и сельскохозяйственные здания. Удачи! Плюс последнее может попадать вам еще и в наградах за миссии. И на фарме 20 единиц всего этого не так уж и тяжко, повторюсь. Так что не волнуйтесь. И большая часть у вас уже будет находиться. Вам нужно будет дофармить чего-то одного определенного, чтобы в сумме собиралась 20-очка. Я рекомендую это сделать непосредственно с биологическим образцом. Самое простое. После чего отправляемся на станцию, где у нас имеется бармен, находим его и продаем там все это дело. И не забывайте, когда вы продадите, может быть такое, что инженер сразу у вас не откроется. Как-никак нужно сделать релог. И после этого откроется инженер. Повторюсь, на стриме все было показано. Делали все на месте, так сказать. Ссылочку на него я тоже прикреплю. Мало ли будут какие-то вопросы. Да, может быть такое то, что по прилету на станцию инженер не прогрузится и не будет там стоять. Если такое случилось у вас, то опять-таки всемогущий релог. Давайте смотреть, что он может сделать. Вы точно знаете, что вам пригодится. Дальше, кстати, инженеров у нас не будет. Я, допустим, хочу улучшить комбинезоны, и тут не так уж особо и много вариантов. Давайте-ка возьмем комбинезон Maverick. Улучшенное отслеживание увеличивает скорость и радиус базового сканирования комбинезона, то есть будет показывать вам непись и прочее. Улучшенная батарея, ну понятно, улучшает емкость вашей батареи. Но не забывайте то, что вы не можете ставить одинаковые модификации. Используемая модификация не более одной модификации на комбинезон. И ночное видение, которое очень сильно не хватало. Да, добавляет комбинезону поддержку ночного видения. Позволяет увидеть то, что скрыто от других. Но он дублирует информацию, в принципе. И оружие. Полагаю, у вас уже есть идеи? На примере кармы R50. Устойчивость уменьшает отдачу оружия. Очень полезно. И прицел. Добавляет к оружию прицел или улучшает уже имеющийся. Многие, кстати, хвастали, что на дальнобойную винтовку плазменную встает великолепно. И это все, что можно сделать. Но линия инженеров на этом заканчивается. Ну, именно эта линия, которая начинается с того первого инженера, про которого я вам говорил в начале. Возможно, дальше будет что-то еще, а может и нет. А у меня на этом все, друзья. Всем спасибо, что смотрели, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмахайте колокольчик. В описании под видео будет ссылочка на плейлист со всеми видео касательно Light Dangerous, которые я для вас отснял там, в районе 550, может уже больше видео, честно не считал, не помню. Плюс, многие видосы я структурировал, что это означает? В описании вас ждет 22 плейлиста на различные темы. Из серии обзоры кораблей, топы кораблей, материалы, данные, торгоиды, стражи. Кстати, наземные материалы тоже не забываем об этом. В плейлисте про материалы там все это имеется. Ручное вооружение, корабельное вооружение, комбинезоны, инженеры, как все это улучшается, как различные модули улучшаются, будь то, не знаю, щиты, будь то усилители щита, корпуса, маневровые двигатели и так далее. Плюс будут ссылочки на социальные сети, такие как группа ВК, Дискорд-сервер, Телеграм-канал и так далее, где публикуется информация о выходящих видео непосредственно в день их релиза. Также в Телеграме и Дискорде имеются чаты, чтобы вы могли общаться друг с другом на различные темы, касательно различных игр, кооперироваться, чтобы поиграть хоть в CS-ку, хоть в дотку, не осуждаю, сам играю в различные игры как по жанру, так и по сеттингу. И еще, моя эскадрилья получила минорную фракцию. Что это означает? У нас есть свои системы, свои станции, космопорты и так далее. И мы расширяемся, у нас уже 5 систем на секундочку. Если хотите принять в этом участие, то вам в Discord, там подробные правила вступления и нахождения в эскадре, как минимум шнуры мы не дергаем. И, пожалуйста, пишите, какие игры вы хотите видеть на канале, какие обзоры, какие гайды, какие стримы. Спасибо. А на этом давайте прощаться. С вами был Кисель, всем до встречи и пока-пока.